Привет, киса, смотри, вот у тебя после распаковки должна быть вот эта вот папка, патч. Но это твой архив, ты распаковала, вот эти две штуки появилось. Adobe CS6, Setup, нажимаем Setup. Mm -hmm. Вот такая фигня у тебя должна пойти. Вот, потом вот эта фигня должна появиться. Жмешь пробную версию. Пробная версия, ла-ла-ла, принять. Я у тебя его просто не буду устанавливать, потому что у меня уже есть Photoshop. Принять и все-все-все сделал, он у тебя установился. Все установился, допустим. Ну так, я выйду. И все, заходишь вот в эту папку, откуда ты установила, и вот у тебя файлик. Нажимаешь его, все, у тебя Photoshop, если установлен, нажимаешь его. Так, ну тут жмем, да. Появляется такая фигня все, тебе надо будет просто нажать патч. Нажимаешь, и он так быстро чук и все, он сам все сделает. В следующий раз, когда ты уже откроешь Photoshop, он у тебя будет на все время. Все, киса, давай пока.